привет! Мы на канале Неудачница с вами. И мы снимаем вторую часть. Рисовашек за 5 минут. И в студии у нас сегодня вот такой вот вентилятор. И мы начинаем рисовать. Рисуем, София, рисуем. Я рисую. К сожалению, у нас села камера. И, короче, вот только результаты. Вот мой, вот ее. И у кого лучше, пишите в комменты. Вот самый лучший. Всем пока!